Всем привет, меня зовут Сергей, и сегодня мы будем ремонтировать ноутбук Acer. У него разбит экран. Смотрите, как мы будем его менять. Вот так вот выглядит наша неисправность. Сейчас мы разберем его и поменяем матрицу. Вот здесь вот есть болтики, они под наклейками. Сейчас мы снимем эти наклейки и открутим болты. Теперь аккуратно снимаем рамку матрицы. Можно сделать тонкой вещью или кредитной карточкой. Вот наша матрица, она держится вот на этих болтах. Здесь вам видно. Их надо открутить и снять матрицу. Возьмем отверточку потоньше. Берем матрицу, такую же, только рабочую. Соединяем шлейф матрицы. И сейчас проверим, работает ли у нас все это дело. Как вы видите, матрица работает, но пока ноутбук не загружается. Там загрузка пошла, давайте собирать ноутбук.
Все, поменяли матрицу. Забыл. Поставим назад заглушки.
Включаем питание. Включаем другие шлейфы. Включаем питание вентилятора. Смотрим. Здесь треугольничками обозначены болты, которые надо открутить. Матрица. Вот еще один болт. Вот система охлаждения. Сейчас мы ее почистим и поменяем процессор. Так бывает очень неудобно, когда так происходит. Здесь нет болтиков, здесь просто пластиковые заглушки, поэтому нам не получится полностью разобрать, но получится чуть-чуть приоткрыть. Осторожненько отклеиваем. Отклеиваем обратно. Не будет так легко держаться, но как-нибудь. Теперь снимаем старую термопасту. Процессор мы вообще меняем целиком. Здесь стоит Pentium, мы поставим Intel Core i3. Вот наш Intel Core i3. Термопасту. Собираем обратно. Включаем питание вентилятора. Собираем ноутбук. Матрицы.
модуль, подключаем обратно. И все, теперь закручиваем обратно все болты. Смотрели мои видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Пока!